Жизнь пройдет, как миллион мгновений, пронесется, как тысячи ветров, растворится, как тьма из сновидений, из коротких, но очень красочных снов. Афина Орчард из Лейстера была милой и веселой 12-летней девочкой, которая всем своим добрым сердцем любила спорт. Афина с большим теплом заботилась о своих 6 сестрах и 3 братьях. Она была жизнерадостным ребенком, который улыбался навстречу каждому новому дню. И как каждый ребенок в ее возрасте, мечтала о длинной и счастливой жизни. Но однажды, накануне Рождества, в это волшебное время, когда все дети и взрослые ждут с нетерпением чуда, вся ее жизнь, как и жизнь ее родителей, повернулась на 365 градусов. В тот день она говорила о предстоящем празднике и обсуждала с родителями, как они всей огромной семьей его проведут. У Афины было хорошее настроение. И, взяв чашку с чаем в руку, девочка мгновенно упала в обморок, прямо на кухне семейного дома. Ничего до этого ужасного случая не предвещало беды. Но после госпитализации врачи озвучили родителям ребенка страшный приговор. Оказалось, что у Афины в голове обнаружили опухоль. О том, что девушка больна, не знал никто ровно до того момента, когда она потеряла сознание. Медики поставили девушке ужасный диагноз рак кости, что стало шоком для всех, кто ее знал. Время шло на дни, и в срочном порядке врачи провели Афине 7-часовую операцию на мозге, после чего последовали бесконечные курсы химиотерапии. Все это лишило ее волос и жизненной энергии. Химиотерапия высасывала из Афины последние силы. Она едва могла подняться самостоятельно с кровати, но даже в эти сложные минуты своей жизни она всегда подбадривала своих родителей, которые не находили себе места от горя. К сожалению, болезнь была уже слишком агрессивна. И Афине, как бы она ни старалась всеми силами держаться за жизнь, не удалось с ней справиться. Спустя всего несколько недель, после того, как она успела отметить свое 13-летие, ее не стало. Это был ее последний день рождения. На похоронах девочки присутствовали родственники, огромное количество друзей и одноклассников, и просто жители города. И никто, абсолютно никто не мог тогда сдержать слезы. Похоронив дочь, родители не сразу нашли в себе силы, чтобы вновь зайти в ее спальню. Но время шло, и нужно было жить дальше. Затеяв уборку в комнате девочки, спустя 3 недели отец отодвинул зеркало Афины и, глядя на него, застыл на месте. За ним мужчина обнаружил послание, которое девочка написала маркером на обратной стороне зеркала, своим родным и близким, буквально за несколько дней до того, как она навсегда покинула этот мир. Отец Афины не сразу смог дочитать все, что там было написано, потому что уже первые увиденные слова заставили его рыдать, как ребенка. И вот какими были слова 13-летней Афины, которая знала, что уже совсем скоро наступит тот день, когда она больше никогда не увидит солнце. Счастье зависит только от нас. Возможно, все дело не в счастливом конце, а в самой истории. Смысл жизни – осмысленная жизнь. Разница между обыкновенным и необыкновенным – маленькая не. Счастье – это направление, а не цель. Спасибо за то, что ты существуешь. Будь счастлив, свободен, верь, оставайся всегда молодым. Ты знаешь мое имя, но не мою историю. Ты слышал о том, что я сделала, но не о том, через что мне пришлось пройти. Любовь, как стекло, необычайно красивая, но хрупкая. Любовь встречается редко, жизнь странная, ничего не вечно, люди меняются. Каждый день особенный, проживи его на полную, ведь завтра ты можешь обнаружить, что болен неизлечимой болезнью. Жизнь плоха, только если сделать ее такой. Если кто-то любит, он не позволит тебе уйти, неважно, насколько трудна ситуация. Помни о том, что жизнь полна взлетов и падений. Никогда не отрекайся от чего-то, без мысли, о чем ты не можешь прожить и дня. Я хочу быть девушкой, которая делает плохие дни лучше, и той, кто изменяет жизни людей, повстречавших ее. Любовь не в том, как часто ты говоришь об этом, а в том, насколько ты можешь доказать это своими поступками. Любовь, как ветер, ее можно почувствовать, но нельзя увидеть. Я бы хотела полюбить кого-то и открыть этому человеку свое сердце.
Любовь не с тем, с кем ты видишь свое будущее, а с тем, без кого ты его не видишь. Жизнь – игра, а любовь – приз. Только я имею право себя судить. Иногда любовь – это больно. Сейчас я борюсь сама. Я чувствую твою боль. Мечты заменили мне реальность. Мне больно, но ничего, я уже привыкла. Не спеши судить меня, ты видишь только то, что я решила тебе показать, ты не знаешь правды. Я просто хочу радоваться и быть счастливой без осуждения. Это моя жизнь, а не твоя, так что пусть тебя не беспокоит то, что я делаю. Люди будут тебя ненавидеть, оценивать, пытаться сломать, но то, насколько ты можешь этому противостоять, делает тебя тобой. И не нужно плакать, потому что я знаю, что мы скоро встретимся. Прочитав эти слова, которые были написаны немного неразборчиво, отец и мать еще долго не могли прийти в себя. Они не понимали, откуда она нашла в себе силы, чтобы все это написать. Она никогда не упоминала об этом послании и оставила его для того, кто все же однажды найдет его. Афины больше нет в живых, но своими словами она сделала себя бессмертной. Читая их, мы каждый раз чувствуем, что она рядом с нами и даже сейчас смотрит на нас, сказал со слезами на глазах отец девушки. Это, казалось бы, простое послание Афины разлетелось по всему миру. Ее слова настолько глубоко проникли в сердца миллионов людей, что ими начали делиться с друзьями и знакомыми. Ведь многих она задела за живое. Эти слова, которые девочка оставила своей семье и всем людям этого мира, перед своей смертью. Родители девочки разместили это послание в социальной сети, в надежде на то, что, возможно, кто-то их прочтет и сделает соответствующие выводы. Ведь переживания и эмоции человека, который осознает то, что его скоро не будет, наверное, именно то, о чем все мы так часто забываем в нашем суровом мире. И то, что мы так редко ценим. Дорогие друзья, берегите себя и своих близких, радуйтесь каждому новому дню и старайтесь его прожить так, словно он последний. Спасибо, что дослушали до конца. Делитесь своим мнением в комментариях, а также подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного.